которые в чате пишут всякие гадости, которые могут посрать стримера нахер. Давайте посмотрим, как они играют. Мой супер чат. Мой супер адекватный чат. Так, вот здесь, кстати, 2 пати упали. Опа, -1. Дробаш, -2. Вот это будет зря, если он выйдет, конечно. Чекает, чекает, чекает. Хорош! Молодец, красавчик вообще. Красавелла. Санта Про. Красавец. Так, Оксана у нас куда-то улетела одна.